это кухня ЛПС и сегодня мы будем делать разную еду в общем э как в обычных кухнях это злая кухня и почему она злая мы не будем ничего спрашивать у нашего гостя короче да ничего не будем спрашивать Спро я спросила уже до видео э что она не любит она люб не любит муку и не любит орехи Um, да, Рус, это злая кухня, все, что она не любит или он не любит, должно быть в блюде, должно быть. И сейчас мы берем, где будем размешивать, короче, у меня такая хрень, я там уже заготовила, что мы будем делать. Потом заливаем туда воду, вот воду заливаем. Потом добавляем муки, вот ну, муки у меня большая, сковородка муки. И берем... Э, грязную обязательно должна быть грязная посуда. Берем размешалку, ну, или какую-нибудь зубочистку, там, без разницы. И мешаем. Должно быть где-то какое-нибудь тесто, не знаю. Но мы делаем тесто. Мы делаем тесто. <coughs> Извините, я болею. Ну, не по-настоящему, конечно, я болею. Бо болею. Ну, короче, вот я намешала тесто, тут небольшое количество. Короче, вот намешала реальное тесто. Короче, тут тесто какое-то получилось, ненормальное просто. Его можно есть, потому что он состоит из настоящей еды. Короче, ладно, это, короче, тесто... Короче, это можно есть. Это можно есть, есть, и можно сделать столько много, это можно есть. Да. И добавим еще немножко муки. У меня вот осталась тут мука. И сейчас мы ее высыпем. Короче, сейчас мы это все смешаем. А то у меня какое-то жидкое тесто получилось. Ну, 8 вот, мешаем, мешаем это все. Короче, у нас получилось тесто. Вон сколько нас какое тесто получилось. Крутое. Во, какое тесто. Короче, вот у нас тесто получилось. И немножко еще туда муки. Немножко. Короче, мы сейчас это... А! В тарелку. Сейчас я схожу за мукой. И быстренько. Набираем мучку. Короче, все. Вот. Я добавляю туда муку. Немножко. Это немножко. Короче, убираем все. Лишнее. И вот это все вот это вот. Смешиваем. Во, это круто, да? Крутая лепешка. Короче, теперь вы должны из э, стола, ну, стол измазать в муке, потому что у нас это же тесто. И все это тесто вывалить. Все это тесто вывалить. Ну, в общем, вываливаем, убираем нашу мешалку. Вот. Вывалили мы тесто наше. Настоящее тесто. Убираем все. А, -а, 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 -а! У меня руки все, точнее, Мои копыта у меня все уже А я все сама в тесте Короче, неважно. Мы все в тесте Потом помоемся И вот у нас такое вот Ерунденская Столовая такая Она не любит муку Но мы скажем, что это специально Такое средство Чтобы делать Сахарную пудру Вот мы сделаем Из сахарной пудры Теперь мы из этого делаем, как, как, короче, какашку круглую. Ну, круг, короче. Я сделала какой-то беспонтовый круг. Круг какой-то вот такой. И теперь мы это превращаем в лепешку. Короче, делаем лепешку из этого и все. Короче, вот у меня какая-то лепешка, и мы туда сыпем орехи. Потому что она не любит орехи. И мы туда сыпем орешки. Вот. Это орешки. У меня такие орешки. Они вкусные, реально, орехи вкусные. Ну вот, у меня такие орехи получились. Короче, там, извините, если слышно какую-то музыку, ну, это ерунда, в общем... Юу! Короче, получилась какая-то ерунда. Ну ладно. Это, в принципе, не важно. Короче, да, мы сейчас это... Все это сделаем. Вы скоро? Или я сейчас на кухню взолнусь? Нет, нет. Я скоро. Короче, вот, у нас вот такая ерунда получилась. А то она сейчас реально взорвется там взорвется. И, короче, я сейчас сделаю какой-нибудь пирог и приду. Короче, мы сделаем пирожок. Такой пирожочек. И сейчас мы возьмем краску, конечно, краску. И это не съедобный, да, но мы делаем краску. Вас может вырвать от краски. И добавляем в краску воду. Воду добавляем в краску думаю, она сожрет эту краску. ну, в общем, берем нашу грязную, грязную, не моем, грязную нашу мешалочку и размешиваем краску водой. вот, мешаем красочку и выливаем краску на пирог и красим наш пирож пирожок немножко, чтобы он был красивенький И это у нас, скажем, то типа, это вкусный, что это будет? Крем. Будет крем. Такой вот. У нас булочка такая получилась. Хи -хи -хи, такая ужасная булочка. Она невкусная, наверное. Короче, булочка такая получилась какая-то. Ну, не знаю. Короче, теперь давайте вытерем стол, чтобы она не подумала ничего. И по -по Короче продолжим Я положила Ой извините На грязную тарелку Потому что это злая кухня И мы все делаем зло Мы делаем зло человеку Я положила на тарелку в муке Хи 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 И гость наш приходит Гость я вражу вас На студию У вас есть студия в муке Вы что в муку использовали? Нет это пудра Сахарная. А ну тогда я сажу. Ну все, я пошла. Приятного вам аппетита. Спасибо, надеюсь. Ням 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 ням. -ням. Какая вкуснятина что там? Что там? Что там? Я хочу выкопать, что там. Орехи! Нет, нет, это не орехи, это специальное блюдо такое. Короче, такая картоха. Картошка, М мое любимое блюдо. Но! это самое вкусное, что я пробовала во всей жизни. Ты кто, девчонка? Уходи, я попробую. <связывая> Все, съел. Спасибо, я дома съем. <связывая> так, и еще. У нас еще один гость сегодня